Захватываете на уровне нижних ребер. Так, обхватили. Что делаем теперь? Теперь делаем, держим таким образом. Делаем глубокий вдох. Старайтесь делать вдох животом. Вот сейчас живот надул. Потом живот отпускаю, выдыхаю и стягиваю полотенце. Вот таким образом. Сейчас так, вот таким образом. Стянул. Теперь, не отпуская полотенце, делаем второй вдох. И опять на выдохе еще больше стягиваем. И так подкручиваем. Можно сделать еще один выдох, вдох, чтобы вам было прям тяжело дышать. И на выдохе скручиваем еще больше. Выполняйте это упражнение перед сном, и оно в совокупности